Всем привет, короткий раскладик. Стучит к тебе праздник, хорошие известия, приятные события. Человечек, который хочет признаться тебе в любви, хочет с тобой пообщаться, погулять, рассказать, какая ты классная, какая ты прекрасная. Гремит некий обман. Кто-то захочет вас обмануть, обхитрить, какие-то обходные пути найти, чтобы вы не могли ничего сделать. Будьте начеку. Кто-то действительно хочет с некой хитростью, возможно, к вам проявиться, но знайте, внимательно обращайте на это внимание. На пороге ваша сила проявится. Вы сможете защититься, отстоять свои позиции, свои границы, привлечь своей силой. Вы достаточно сильный человек, ничего не бойтесь, все у вас получится, вы все можете исправить. И все в ваших руках, как говорится. Дверь отворяет некие ограничения. Ограничения, нежелание двигаться, бояться пошевелиться. Но здесь больше придуманные страхи, придуманные ограничения. Боитесь выйти, скажем так, на другую территорию, увидеть что-то. Вам страшно. Вы сами себя связали по рукам и ногам, не хотите двигаться, боитесь. Что там, девочки? Дверь отворяем, ничего не боимся. Что за той дверью? А за той дверью солнце, радость и благополучие. Не бойтесь открываться, не бойтесь идти, не останавливайтесь, снимайте с себя страхи. Убираем ограничения. Вас ничего не должно держать. Вы сильная, вы смелая, и у вас все получится. Что было в недавнем прошлом у вас? Был тандем, союз, праздник, благополучие, стабильность. Что будет, что идет? Горячий, страстный, возможно, молодой человек, который со своими страстями к вам пытается примчаться. Может быть, и взрослый человек, но он ведет себя как мальчишка, горячий, страстный, озорной. Так что идут к вам какие-то горячие неожиданности. Дело кончится еще одним горячим, какими-то сообщениями, общениями, переписками, движениями. Что-то будет решаться прям так стремительно, важно, быстро и прекрасно. И сердечко ваше успокоится. Также общением, также разговорами вы будете довольны, потому что вы найдете